Итак, снова здравствуйте, господа и дамы, с вами Севен, и мы продолжаем проходить такую замечательную игру, как The Lost Crown. В предыдущей серии мы, наконец-то, ура, мы начали новый день, наступило 1 мая, и у нас небо окрасилось, как вы можете помнить, ярко-голубым, ясная погода, просто прекрасная. И, в общем-то, мы сейчас пойдем на ярмарку, там будут какие-то конкурсы, вроде как на Нино, там вроде же планировала. Вот, смотрите, какая красотища. Непременно попробуйте вкусные сэндвичи в Боба Тауне. Все-таки странно то, что игра частично на русском озвучена. То есть диалоги, там все остальное, вот эти вот призрачные какие-то слова. Вот помните, Evil Lives in the... Короче, вот этот This Walls, вот этот... Поросяшка. Попробуйте счастливое ужение. А случайно не та, которую мы кормили? В общем, частично что-то на русском, частично на английском, непонятно. Так, что ты там делаешь, Нанино? The fair is wonderful. It's come together beautifully. При этом ни одного человека на ярмарке. Вот. Она выглядит, честно говоря, очень пустынной и как-то вообще тоскливо очень. Shame about the Punch and Judy. Oh, I know. Ghastly, isn't it? Misogynistic rubbish. I'm guessing that Mr. Gruel is hidden under there somewhere. This horrible man, he's insane. Так, секундочку, поправлю наушнички, а что-то как-то дает так. Have you tried the ghost train? No, I can't say I have. Do you think I'll find my fortune here? You may be in luck. Seek your destiny. Mayday is here. Do you feel a change? Yes, I do. There's a new scent on the air. The long days of summer are around the corner and all shall be anew. The pale moon, pale gold lady has come amongst us. Ну все. Time for me to go. Be careful, Nigel. Remember your reading. Not all is as it seems. Ну учтем. А, так, здесь ничего, смотрите. Давай с тобой поговорим. You are a man of many talents, Professor Rugal. You've discovered my secret identity. Why are you working on the art stall? Fundraising, of course. The museum can't survive on goodwill alone. What's the first prize for the raffle? Art? Well spotted, Nigel. Your information regarding Nicholas Gurney inspired me to dig deeper. So I was right. The Tree of Crows is Gurney's work. Not only his work, but his last enigma. I spent the last evening gazing upon the painting. There's something peculiar about it. There's a pattern hidden within the brushstrokes? Yes. How did you know that? I believe Gurney was seeking the lost crown. I fear that I'm digging myself in too deep. That girl Lucy, she seems like someone to keep you on the straight and narrow. I worry about the curse, the legends, and the suicides. Even you said that some things should be left as they are. Do what you feel is right. Follow your instincts. If Nicholas Gurney sought the crown, he must have had a good reason. Perhaps it's in danger, or close to destruction. Perhaps not all is as it seems. I need to think, Professor. I feel I'm getting close to the end. But the end of what? Or whom? Calm yourself, boy. All will become clear. Хороший, на самом деле, мужик, смотрите, да? I hear there was a robbery at the museum. Yes, from right under our noses. The thief nabbed old Spivey's telescope in the most ingenious fashion. We're not dealing with some common working class filcher. But why the telescope? It's one of the least valuable exhibits. Why steal it? Perhaps it had a sentimental value to someone? Or perhaps someone needed it for another purpose, Mr. Danville. I'm not overly worried about its safety. Да, мне кажется, он догадался. Yeah, I'm sure you're right. As long as the telescope makes its way back to the museum, I shan't investigate further. Видите, он нам подсказочку дал. Потому что мы только что говорили о Гурне, как раз вот этом всем. И как раз... Ну, в общем, вы поняли. Ну, в общем, классный мужик. Смотрите, простил нас. May I ask you about something else? Yes.
Is the museum closed all day? Yes, even bookworms need a holiday, and it's May Day. Have a good day, Professor. You too, my boy. You too. Смотрите, у нее то ли медвежатки, то ли, по-моему, это медведи, да? Так, хорошо. Мисти Морган, мисти... Первомай, наконец, настал. Как всегда, он свеж и прекрасен. Ух ты, ёкломана. Hello, Morgan? Morgan Mankell? Or is it Mystic Morgan today? Yes, yes. Ладно. О, подожди-ка, а что это ей там... Её можно сфоткать, что ли? Это, по-моему, бред. That's not right. That's not... Hello, Morgan? Morgan Mankell? Or is it Mystic Morgan today? Yes, yes. А, слушайте, возможно, нам нужно какие-нибудь там лотерейные билетики, у нас их нет, валим отсюда. А, во, смотрите-ка. Узнай свою судьбу. Карта. У цыганки-предсказательницы. Охота за сокровищами как раз. А, дорогу найдем и поедем по ней, чтобы посох найти нам из минувших дней. Так мы же это знаем уже. Ой. Музыка знакомая. Может, там тут... Подожди. Первая подсказка. А, то есть вторую никак? В общем, нам опять нужно идти туда и пройти, видимо, весь этот маршрут, чтобы сокровища найти. О! Люси. Вот тоже уродство. Happy May Day. It's glorious. The sky is so blue. Can you promise me a real ghost, Lucy? Ironic, isn't it? Step right up for the fright of your life. Как страшно. По сравнению с тем, что нам довелось испытать. А где он ездил мне? Вот? Oh, Nigel, you wound me. Она сказала, ты ранил меня. Но на самом деле, а интересно, где он ехал? Потому что он-то зашел туда, и где он ездил? Может, еще раз с ней поговорим? Hello there. Happy May Day. It's glorious. The sky is so blue. Any news from Alex, the detective? Still at the net hut. Forensics are all over it. Any nightmares after last night? No, oddly. I found it, well, quite spiritual. Is that a pun? No, not at all. Нифига себе. Will you be around later tonight? Reese is announcing the Saxton Snappers result. In the bear? I wouldn't miss it for the world. О, да, может быть, okay. Мы выиграем. I'll see you there. It's a date. Все, свидашка. Свидашка у нас. Catch you later. If you're quick. Вот это шоу. That's the way to do it. Ужас. Ну ладно, ребенку нравится, уже хорошо. Жители Секстона желают вам Панчи Джуди, вот они. А ладно, давайте еще с Бобом поговорим, который нашу свиняшку, нашего порки. Happy May Day, Mr. Tawny. Bob, please. And yes, it's a fine May Day. Господи, Найджел постоянно путает. На работе мистер Тауни, а на работе Боб. That's a fine looking pig. It's a hog roast, traditional in these parts. I'll have to try some later today. Прям целую свинью, смотрите, просто навертели. Варварство. Have you spoken with Nanny Noah at all? Not as yet, but once this lot's had their fill,
I'm gonna go over and offer her some pulp. О, господи. Yeah. Старички flirtуют. She likes a bit of crackling too. Oh yes, that she does. May Day and all that. I'll let you enjoy May Day. Yeah, you too, lad. Go find her. Её это, видимо, Люси, да? Офигеть, 50 рублей. I think I'll pass on the local delicacy. Ладно. Хорошо, нам нужно опять, видимо, идти по подсказкам на Нино. Возможно, мы найдем что-нибудь. Получим приз. Тем более, мы это уже делали, мы уже все знаем. В общем, понеслась. Так, где там у нас станция была? Странно, а почему здесь? А, мне показалось, что открыто. Mayday, Wanda, Punch and Judy. The building is closed. И наплевать. Единственное, по-моему, здание, куда нам нужно было один раз только зайти, если я не ошибаюсь. А почему он не на майском празднике? Надо с ним поболтать, наверное. Музыка мне здесь нравится, ух. Что-то я не наблюдаю, честно говоря, нашей подсказки. Wartime evacuees, escaping the Blitz, back in the 40s. Где все-таки? Может быть тут? Потому что что-то как-то... Неужели нам теперь в этот раз нужно будет на ту пойти? Железную дорогу. Ладно, давайте сперва со станционным смотрителем поболтаем. It's a fine May Day. Isn't that the truth? A fine May Day indeed. Anything to report, Station Master? Nothing out of the ordinary, Mr. Danvers. It's a fine May Day. One of her best. Who is she? She who has come among us. Кто такая она? Я вот в прошлый раз так особо и не поняла, но, видимо, она — это Луна. Помните, как раз на Нино тоже ее так назвала? Типа, она — бледная леди. You go and enjoy this day. She's bold and bright and deepest blue. Ну вот, я же говорю. Луна яркая и голубая. Правда, Луна скорее больше... Желтая иногда бывает. Ну, белая, я не знаю. Иногда желтая. Вряд ли они говорят о небе, потому что небо все-таки это оно. А, ладно, давайте туда сходим. А, видите, все улицы перекрыты. Порки нашего. К этому, может быть, зайдем. Нам все равно, по-моему, сюда нужно, чтобы эти идентифицировать. А он грустнявый. Стоит, у него кошечку убили. Так, хорошо. Нет, не то. Нет. Да, вот. This pictogram signifies the great fen. Хорошо. This image represents a town. Это мы, по-моему, проверяли, но на всякий случай еще разок. И это еще разок. The symbol is that of an eye. А, то есть глаз и есть. Все, у нас, по-моему, больше нет ничего. Давайте с ним поговорим. Ты как, мужик, нормально? Afternoon, Reese. I'm sorry about Mr. Tibbs. If I get my hands on who did that, by the Celtic gods, I'll crush them. It's a police matter now. Aye. Well, what can I do for you? Do you have anything on ancient symbolism or pictograms? Sure, Boyle. Да мы уже нашли. Еще серии 10 назад. Right you are. Any more tips on photography? Ah, still snapping, eh? Trying to. The photos are none too great. Just try your best. Trust your own eyes. Did you know Alex Spitmore was an imposter? Keep in mind that I see a lot of Sexton. Day by day, the arrival of a young man in Sexton would not escape me.
See you around, Rhys. Как-то он не очень прямо ответил на наш вопрос. Хорошо. Он сказал только, что он заметил. Что это такое? Журнал ТИС. Дерево такое есть, ТИС. От редакции, наш дорогой читатель. И что это мне дает? А, тисовое дерево, это на котором вороны сидели. Вы почитаете, если вам дерево смерти. Ветку тисового дерева можно использовать для вызова духов тех, кто недавно отошел в мир иной. Если держать ее в руках, призраки мертвых смогут говорить живыми. Знак смерти. Перенести ветку дерева в дом на святке. Очень плохая примета. Это означало, что только кто-то дорогой вашему сердцу вскоре умрет и, возможно, будет похоронен под тисовым деревом. Процветание. Посадить тисовое дерево, особенно весной, к богатству и долгой жизни. Тень зла. В Англии считается, что сон под тисовым деревом привлекает зло, поскольку оно высасывает жизнь спящего. Если вы все же хотите спать под тисовым деревом, то принесите короткую молитву божеству, которому вы поклоняетесь, чтобы защитить себя от его чар. Это как подсказка. Время убивает. О, комикс. А, под детектива какого-то. Подожди. Темная бездна 2. Испугайся до смерти. Мне кажется, это пасхалки какие-то. Вот этот вот, например, очень похож на как обложку диска Шорох. Ну, это я понимаю, что это не он. Но видите, здесь отсылочки какие-то. Маяк, ворон, вот этот дом с глазом. Хорошо. Не забудьте поучаствовать в нашей охоте за сокровищами. Палку взять нельзя? Тут что-нибудь нет? В общем, он, наш друг сказал только, что он заметил приезд вот этого Алекса Спитмура, но так и не ответил. Как бы понял он, что он как бы врет, то, что его так зовут, то, что он журналист, или нет. О, что-то можно... А, слушайте, можно же посмотреть, наверное, да? У нас же подзорная труба есть. Нет, подожди, мы ее же Бабу Тауне отдали. Может быть, тогда сходим... А, не пускают. А что делать тогда? Видимо, наверное, надо сперва таки... Найти... Я не знаю... Сокровище на Ниноа. Хотя мы пришли на станцию, там ничего не было. Видимо, теперь она нас гонит на другую станцию. Чтобы нам было не легче, чем остальным. Потому что это было бы действительно слишком легко, если бы мы на том же самом месте нашли. Покупайте фотографии и плюшевых мишек. Давайте тогда сходим действительно на болото. Можно, если что, где-нибудь тут сохраниться, чтобы не это самое. Ой. Примите участие в метании кокосов и выиграйте приз. Метание кокосов? Почему мне не дают метнуть кокос? Смотрите, кстати, вот этот дракончик похож на дракончика Mortal Kombat. О, Mortal Kombat. А... Простите. Нас туда не пускают. Все на Секстонское побережье. Май наконец наступил. Подожди. Дорогу найдем и поедем по ней, чтобы посох найти нам из минувших дней. Точно, я слышала где-то эту. Секстонская станция. Вот тебе дорога, мост. Магазин подарков, аллея. Ну, я не знаю, слушайте. Там нету на станции ничего. Может быть, еще разок с Нэниного по это самое. Не забудьте приобрести билет на Первомайскую лотерею. По-моему, все то же самое сейчас будет.
Time for me to go. Be careful, Nigel. Remember your reading. Not all is as it seems. Может быть, у него спросим про трубу подзорную, потому что у меня версии не осталось. Праздник на Секторском побережье уже начался. Happy May Day, Mr. Tawny. Bob, please. And yes, it's a fine May Day. Трубу гони. I'll let you enjoy May Day. Yeah, you too, lad. Go find her. Нет, нам нужно стопудово найти... Наниновские, все вот эти. Подожди-ка. Ну-ка, я хочу попробовать, потому что версий как бы все равно мало уже осталось. Если у вас хватит храбрости, проходите на нашем поезде. Все хорошо. Меньше вариантов, куда пойти просто. Если долго молчу, вы... Вы знаете, я просто зеваю. Рано очень проснулась. Пораньше играла по ночам, теперь играю с утра пораньше. Правда, сейчас не утро, но... Тем не менее. Здесь вот раньше было где-то. Теперь нету. Картины, может, как-нибудь, я не знаю. Не дают. Странно. The door is locked. У меня просто версии заканчиваются уже, где можно искать-то. Ну нету здесь ничего. Музыка классная, блин. Просто раньше, вот помните, вот здесь вот за картиной была бумажка. Тут сейчас что-то вообще ничего. А где? На ту железную дорогу нас не пускают. Может, нам что-то где-то применить надо, я уж... Просто даже и нема как-то. А, ну это не то. Корона? Ну нет, уже видите, да? Точно нигде нет? Ну просто больше негде и записку хранить. Или может быть где-нибудь тут? Старая карга. Да не но. Или здесь где-нибудь? Просто, ну, негде. Всё. Как-то всё, больше нема вариантов. Я не знаю, где искать. The building is closed. Может быть, так, подожди. Там короны, он посмотрит. Это мы в курсе, мы это в самом начале делали. Чё-то как-то я... Ладно, где еще есть дорога, по которой можно пойти? Может быть, это как бы чисто метафора? Непременно попробуйте вкусные сэндвичи Боба Тауни. Или нам, в принципе, нельзя в этом участвовать, потому что мы уже участвовали. Для нас это уже не имеет смысла. А что нам тогда делать? По идее, нам нужно... Пойдемте с Манкл поговорим. Я, правда, не знаю, что ей надо дать, чтобы она... Вам благоволит удача. Попробуйте счастливое ужение. Я не знаю, где взять монетку или что она там просит. Hello, Morgan? Morgan Mankel? Or is it Mystic Morgan today? Yes.
Не помню, ей надо что-то дать, вот на. That's not right. Я знаю. Нет, ей, по-моему, надо то ли монетку дать, то ли еще что-то, потому что как бы... Первомай, наконец, настал. Как всегда, он свеж и прекрасен. Да, сюда и монетку, а. И погоди. Может быть, тут где-нибудь бочки? Нет, бочка тут не стоит внизу. Что-то как-то у меня версии-то все уже заканчиваются. Я помню, что вроде что-то найти какую-то надо. То ли бочку там лежать, что-то будет. Узнай свою судьбу у цыганки-предсказательницы. Так, погоди. Нету ничего, точно-точно, вот прям вообще ничего. Жители Секстона желают вам радостного первого дня весны. Блин, случайно нажала. You are a man of many talents, Professor Ugle. You've discovered my secret identity. Have a good day, Professor. You too, my boy. You too. Порки зажарили тебе, черт. Может, стукнуть? Не забудь участвовать в нашей охоте за сокровищами. Это бред, по-моему. Короче, ладно, слушайте, давайте мы на этом тогда закончим. Я подгляжу, потому что не хочу здесь 2 года ходить. Ответ, как всегда, какой-нибудь самый простой, я знаю. Покупайте фотографии и плюшевых мишек. В общем, ладно. О! О! Вот, как раз. Я же говорю, на бочку можно навестись. Ложечка. Мы взяли ложку. А, это типа попытай удачу, найди что-нибудь. Вот я бы вот эту штуку, кстати, взяла на самом деле, потому что кто знает, где она пригодится. Бухло я бы тоже взяла. Повторила бы потом кому-нибудь. Может, ей ложку всучим? По-моему, Hello, ей надо Morgan? Ложку дать. Morgan Mankell? Or is it Mystic Morgan? Типа серебро там все yes. дело. Вам там даже на где-то написано было то, что только серебро ей можно дать. Do you see anything in the crystal ball? Yes. Closer. Closer. Шарлатанка. Oh. Shall I take a seat? There. There. Do you see anything in the crystal ball? Ты что, сам не видишь? О, это мы. What do you see? Deeper, deeper, through the fog, through the mists. Now I can see. Вы видите мое будущее? You see my future. I see great things ahead. Will I ever leave Sexton? Alive? Yes, yes. You will live long and have many adventures. Tell me, will I find the lost crown? That which is lost may not be found. But I will find it. It shall not be. I feel like I'm being followed or haunted. Closer. Closer. What? Are they closer to me? Deeper. Deeper. Шарлатанка. Through the fog. Through the mists. Are they coming for me? Yes. Yes. What can I do? What can I do? That which is lost may not be found. Are you saying that I should leave the crown? Yes.
Да, она просто манипулирует им, по-моему, он верит, потому что он что-то как-то так перезабудился, типа, они уже рядом, вот прям верит, реально сидит, перед ним сидит эта хозяйница бара. I'll cross your paw with silver again, soon. I see great things ahead. Повтори это одни и те же слова. В общем, ладно, хорошо. Может быть, нам теперь Бобтау не отдаст... Сейчас произойдет розыгрыш первомайской лотереи. Итак, выиграл билет 142. Это мы. Итак, выиграл билет 142. Поздравляем победителя. Видите, это мы. 142. Она, видимо, нам специально дала этот билет счастливый, потому что она знала, что мы победим или что-нибудь еще такое. В общем, ладно. Примите участие в метании кокосов. А, ладно, давайте мы вот на вот этой замечательной ноте остановим данную серию. А я надеюсь, вам понравилось. Если это так, ставьте пальцы вверх обязательно. Оставляйте комментарии. Если вы здесь впервые, подписывайтесь. С вами была Севен. Увидимся в следующей серии. Всего хорошего, удачи и пока-пока.